Восток и Запад вместе. Год назад народный депутат Украины Дмитрий Лубинец стал инициатором подписания меморандума о сотрудничестве между Волновахой и Луцком. Города Донецкой и Волынской областей стали побратимами и в 2016 -м. С апреля дружбу на официальном уровне закрепили Никольска и Ковель. Также партнерские соглашения были подписаны между Тернополем и Першатравневым районом. Сегодня около 200 детей из Восточной отправляются в братские города Западной Украины. В этой поездки я ожидаю каких-то новых впечатлений, знакомств, каких-то вот эмоций незабываемых. Ожидаю, что у меня будет море ощущений, я познакомлюсь с новой культурой и думаю, что там очень хорошие люди. Я считаю, что все мы украинцы, все мы единая страна, и то есть это очень хорошо то, что Дмитрий Владимирович воссоединяет нас. Поездка на Западную Украину приурочена к пасхальным праздникам. Дети из Волновахи, Никольского и Першотравневого района участвовали в конкурсе. Школьники писали эссе на тему дружбы украинцев. Победителей также определяли по итогам фестиваля творчества. Я вышивала Украину, э, желто ну, синие цвета, соответственно, где две руки протянуты, захит и схит, ну, в знак того, что Украина всегда должна быть вместе, и мы должны помогать друг другу быть всегда вместе. Руку дружбы и помощи мэры городов Западной Украины протянули с большой радостью, рассказывает народный депутат от Украины Дмитрий Лубенец. Год назад родная НРД по Волноваха заключала соглашение с мэрией Луцка. Выбор именно этого города был не случайен. Воинские подразделения из Волынской области защищали город в дни трагических событий мая 2014 года. И одно из первых направлений, которое мы вместе выработали, это лучане выразили желание принять детей у себя в семьях из города Волновахи. В прошлом году за год Город Луцк принял порядка 200 детей. С момента подписания меморандума сотрудничать между собой также стали благотворительные фонды, общественные организации и учебные заведения. Впечатляющий результат вдохновил на новые партнерские соглашения, говорит народный депутат. У нас сейчас ведутся переговоры, уже достигнута договоренность, такая же положительная между Волноватским районом и городом Ивано-Франковской -Франковск, Ивано области. Это вот следующий меморандум, который, я уверен, будет подписан летом этого года.